Здравствуй, наш дорогой слушатель. Сегодня ты услышишь много интересных русских народных сказок. Итак, устраивайся поудобнее. Мы начинаем рассказ с русской народной сказки «Колобок». Жили-были старик со старухой. Вот и просит старик: «Испеки мне, старая, колобок». «Да из чего испечь-то? Муки нет». «Эх, старуха, по амбару помети, по сусечкам поскреби, вот и наберется». Старушка так и сделала. Намела, наскребла горсти две муки, замесила тесто на сметане, скатала колобок, изжарила его в масле и положила на окно простынуть. Надоело колобку лежать. Он и покатился с окна на лавку, с лавки на пол, да к двери. Прыг через порог в сени, из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, а там из-за ворота дальше и дальше. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Нет, не ешь меня, косой, а лучше послушай, какую я тебе песенку спою». Заяц уши поднял, а колобок запел: «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусечкам скребен, на сметане мешом, в печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, зайца, нехитро уйти». И покатился колобок дальше, только его заяц и видел. Катится колобок по тропинке, а навстречу ему серый волк. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою». И колобок запел: «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусечкам скребен, на сметане мешон, в печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волка, нехитро уйти». Покатился колобок дальше, только его волк и видел. Катится колобок дальше, а навстречу ему медведь идет. Хворост ломает, кусты к земле гнет. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Но где тебе, косолапому, съесть меня? Послушай лучше мою песенку». Колобок запел, а Миша и уши развесил. «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусечкам скребен, на сметане мешен, в печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, полгаря уйти». И покатился колобок, медведь только ему вслед посмотрел. Катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты пригоженький, румяненький». Колобок рад, что его похвалили, и запел свою песенку, а лиса слушает, да все ближе подкрадывается. «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусечкам скребен, на сметане мешон, в печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лиса, нехитро уйти». «Славная песенка, да то беда, голубчик,
что я стара стала, плохо слышу. Сядь ко мне на мордочку, да спой еще разочек. Колобок обрадовался, что его песенку похвалили. Прыгнул лисе на морду, да и запел. Я колобок, колобок, ай! А лиса его ам и съела. Вот так-то!